Привет, я Дэвид. Это мой первый влог. Мне просто нужно дать выход всему этому несчастному уродству в этой жестокой шутке, называемой жизнью. Прошло две луны с тех пор, как Бекки вытащила мое все еще бьющееся сердце и скормила его стаей бешеных росомах. Но теперь я открыл для себя Эмо и понял, что другие чувствуют эту боль. Кроме моей семьи. Господи! Типа, никто в этом доме не понимает меня. Пап! Господи, Крис, стучаться умеешь? Что ты делаешь с моей вебкой? Я делаю влог. Видите, о чем я вам говорю? Господи! Господи! Папа Эмо. Пап, есть разговор. По поводу того, что я беру твою подводку? Ладно, я перестану. Жизнь и так уже полна боли. Это сделает ее еще немного хуже. Нет, пап. Прекрати притворяться. Я знаю, ты стал Эмо, потому что тебе не нравится, что я Эмо. И хочешь меня остановить. Но я Эмо. Нет, Эмо — это я. Твоя мать бросила меня, и Эмо — это то, через что я теперь себя выражаю. Господи, знаешь, ты не был таким поузером. Это ты позер. Твое любимое шоу — 2.5 человека. О, Эштон, он такой пошлый. Я даже вообще не скучаю по Чарли. Вот дерьмо! Я опаздываю на концерт Rail Speedwagon! К тому же тебе 47 лет! Это правда. Я ближе к нежному лону смерти, чем ты. Но недостаточно близко. В чем вообще смысл? Кабель не отключили. Ты оплатил счет? Зачем? Ты смотришь телевидение, потому что находишь его забавным. А я не создан для забав. Плюс у нас нет денег, потому что я ушел с работы, чтобы сидеть дома и предаваться поэзии. Серьезно? Я должен заботиться обо всем сам? Господи! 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 Я назвал этот стих «Сорняк на газоне моей души». Соседи жалуются, что я не стригу. Это все потому, что я не могу. Уход за газоном — дурацкое дело. Меланхолия этой жизни меня просто съела. Привет, Кайл. Извини, опоздал. Это ничего. Твой папа как раз читал мне свои стихи. Он потрясающий. Что на тебе надето? Теперь я работаю Кэдди. Кому-то же нужно оплачивать счета. Я знал, что ты позер. Да, он прав. Ты позер. Эй, мистер Ар, а можете научить меня писать стихи, как вы? В отличие от моего сына, в тебе появился трушный дух Эмо. Давай сделаем это. Господи!